Редька с медом – это любимый рецепт моей бабушки. Это средство быстро избавляет от кашля. Редька и мед обладают антибактериальными и противовирусными свойствами, а также повышают иммунитет. В сегодняшнем видео я поделюсь с вами 5 рецептами применения редьки с медом. Все эти средства эффективны при кашле, хроническом кашле и даже при бронхите. Рецепт первый. Редька с медом. Возьмите крупный корнеплод редьки, сделайте в нем лунку поглубже и заполните ее медом или сахаром. Через какое-то время лунка заполнится соком редьки. Дайте настояться 4-6 часов и лекарство готово. Давайте это средство при кашле ребенку по 1 чайной ложке, а взрослому человеку по 1 столовой ложке несколько раз в день. Рецепт 2. Редька с сахаром. Нарежьте 6 корнеплодов редьки небольшими тонкими дольками, посыпьте каждую сахаром и оставьте на полдня. Когда появится сок редьки, принимайте его по 1 столовой ложке каждый час. Этим средством можно излечить самый тяжелый кашель и сравнительно быстро. Рецепт 3. Печеная редька от кашля. Редьку нужно нарезать на маленькие кусочки, положить в кастрюлю и посыпать сахаром. Запекать в духовке в течение 2 часов. Образовавшийся сок отцедить, а кусочки редьки выбросить. Принимайте сок редьки при кашле по 2 чайные ложки 3-4 раза в день перед едой и на ночь перед сном. Рецепт 4. Сок редьки от кашля. Сок редьки смешайте с соком моркови, молоком и медом в равных пропорциях. Принимайте по 1 столовой ложке 6 раз в день. Рецепт 5. Горчичники из черной редьки от кашля. Для лечения вам понадобится 2 куска хлопчатобумажной ткани. Ткань нужно хорошо смазать подсолнечным маслом и положить на спину или на грудь. Сверху слоем в 1 см разложить натертую черную редьку. Ее накрыть еще 1 слоем ткани. Такой компресс держать 20 минут, а если сильно будет жечь, то можно снять и раньше. По мифологии Аполлону принадлежат слова: «Редька стоит столько золота, сколько весит сама». Кто из вас лечит кашель редькой с медом, тот знает, что это природное антибактериальное, противовирусное, иммуностимулирующее средство действительно ценнее золота. Будьте здоровы! Если видео вам понравилось, поставьте лайк, поделитесь им со своими друзьями и не забудьте подписаться на канал Домашний лекарь.